Всем привет, дорогие друзья! Недавно мне как-то написал подписчик, говорит: Толь, когда будешь снимать стук в подвеске слева на Ладе Вести? Ребят, я уже действительно не знаю, где искать этот стук, и я уже на 99,9% уверен, что это стойки амортизаторов так стучат. Почему я так считаю, чуть попозже я вам объясню. Давайте разберемся сначала, как проявляется этот стук. В основном он проявляется на холодную, то есть в зимний период, и по мелким неровностям, когда едешь, там вот мелкие ямы, гребенка какая-то, ледышки заморожены, знаете, так вот бум-бум-бум-бум-бум, вот так вот. То есть крупные ямы попадаешь, либо лежачие полицейские, либо в какие-то большие ямы, проблем с этим нету. Амортизаторы работают отлично, не пробивают, энергоемкая подвеска, претензий нету. Но как только появляются мелкие ямки, вот так вот, и по такой гребенке, либо как, стиральная доска, знаете, называют такие дороги, вот по такой едешь, и вот начинается это брямканье. Особенно оно слышно слева. Также оно стучит, конечно, и в летний период, там, по грунтовке, когда едешь по мелкой гребенке и так далее, то есть тоже есть, но не так. Зимой это отчетливо слышно. Мне как-то писало несколько человек, говорят: вот у меня ничего не стучит. Не знаю, друзья, как возможно, я утверждать не буду, возможно, у вас не стучат, я ни с кем спорить не собираюсь. Это хорошо, что у вас не стучат. Но мне много также пишут, что подвеска гремит, очень шумно, работает очень шумно. Так вот, возможно, вы ездите по хорошим дорогам, не знаю, возможно, вам повезло, у вас такого нету. Но, я говорю, проблема это не идентичный, так сказать, не единичный случай. То есть она присутствует у многих вестоводов. Мне также много пишут в комментариях. Я уже неоднократно искал этот стук слева, снимал на эту тему видео. Блин, достал вот серьезно этот стук, брямканье слева. Первое, что нашел уже, вот эту вот пластмасску, даже не разбирая подвеску, еще не добрались до подвески. Вот, слушайте. Все тут монтажкой облазили, все попробовали, ничего, все мертво, все нормально, стуков нигде нету. Не знаю, посмотрим еще сейчас опору двигателя. Здесь все отлично, ни суппорта, ни шаровые, втулки закреплены нормально, которые на новом ставе идут. Все там отлично, вон они, какие сейчас новые втулочки. Ссылочки я все оставлю в описании. Вот мы искали несколько раз этот стук, разбирали, то есть смотрели там шаровые, смотрели суппорта, рулевую рейку, даже ЭУР. В общем, мне писали даже, говорят, посмотри там опоры, двигатели и так далее. Мы все пересмотрели, ребят. Чуть позже, вот, не спешите выключать ролик, и вы все поймете, почему я так решил и что мы искали. Так вот, сначала давайте разберемся, перенесемся немного в прошлое. То есть, когда я купил машину в 2018 году, это был апрель, сначала никакая подвеска не гремела, ничего, тепло было. Май проездил, весну, в общем, лето проездил, началась осень, начались первые заморозки, и тогда я услышал это брямканье. То есть, оно началось осенью на заморозках, вот это бум-бум-бум. Тогда я подумал, думаю, как так? Лада Веста, то есть новый автомобиль, полгода прошло и уже загремела подвеска. Думаю, АвтоВАЗ в своем репертуаре, что ли. Я поехал к дилерам, машина на гарантии, как так. Приезжаю к ним, они мне с лету сразу же: это стойки амортизаторов. Не ты первый, не ты последний. Это, говорят, конструктивная особенность работа этих амортизаторов. Ну, я хотел к ним записаться, чтобы они посмотрели там и так далее. У них там, они мне записали там на вечер, что ли, как. Не хотелось ждать, в общем. Был недавно, недалеко еще один дилерский центр, я поехал к ним. В общем, я им не поверил, что это стучит так амортизаторы. Я поехал в другой дилерский центр, там у меня автомобиль взяли, все, у них место было. Они его загнали, прошуршали там на стенде, везде все проверили, говорит, все нормально, выгоняют, где у тебя что стучит. Я, давай, говорит, прокатимся. То есть они мне сами предложили со мной прокатиться. Со мной сел тут менеджер, либо там, я не знаю, инженер по гарантии, неважно. В общем, мы поехали, я ему говорю: вот, слышишь, стучит, говорю, там, слева. Он говорит: это стойки амортизаторов, не обращай внимания. Я говорю: ну как так-то? Я говорю, лето до этого ездил, ничего не стучало. Он говорит: они в основном зимой вот так вот работают. То есть это, говорит, в порядке вещей. Ну, думаю, в порядке вещей, так в порядке вещей. Ладно, я там потом в декабре поехал в Сочи, вот как раз завел YouTube канал свой. С Нового года
я все-таки не поверил дилерам. С Нового года я решил посмотреть сам. То есть, как говорится, доверяй, но проверяй. Мы загнали машину в гараж к другу и давай шуршать подвеску. Ссылочка, я еще раз напомню, есть в описании, то есть на это видео. Это одно из первых моих видеороликов. Второе видео мы также снимали, тоже ссылочку оставлю в описании, тоже искали. Так вот, прошуршали все. Я говорю, там с ломами, с монтажками ползали, нигде ничего не стучит, все нормально, все отлично. Мне там писали, говорят, может быть, стойки стабилизатора. Я уже потом же и сменил стойки стабилизатора, на микроусиленные поставил. Они у меня позже застучали, там совсем другой стук. Не опоры двигателя, это точно. То есть нет, многие пишут, это у тебя опора двигателя. Да не опора это. Стучит именно как бы по подвеске, по мелкой гребенке. То есть если опора будет стучать, она будет стучать в любом случае, не только по мелкой гребенке. Проедешь там побольше ямам и так вот, так далее. То есть она будет слышно, как стучать. Поэтому мы все прошуршали, ничего не нашли. Стук есть. Ладно, зиму я, как говорится, ездил, скрипел зубами, плевался в сторону АвтоВАЗа и так далее. Весна пришла, лето, опять тепло, амортизаторы работают нормально, около дела. Есть, конечно, проявляется по мелкой гребенке стуки. Неоднократно я снимал это, показывал, то есть не буду еще раз показывать. Проявляется. Наступила вторая зима, опять такая же фигня. Да что такое-то, блин? Давай второй раз искать. То, что мы еще там нашли... Не помню, когда первый раз искали, да и первый, и второй раз нашли там под капотом пластик, в общем, гремел. А первый раз, по-моему, там был резонатор, то есть вот этот холодный впуск. Там был патрубок, вот этот пластиковый, он был сломана защелка, в общем, он был не прикручен, не приделан. И он болтался, вот так вот гремел, бум-бум-бум-бум. И второй раз что-то там по пластику нашли. Вот. Это мы все, конечно, устранили, там все сделали, зашумели, так сказать. Второй раз все прошуршали, всю подвеску прошуршали, нифига ничего не нашли. И тогда я уже, то есть, начал верить дилерам, такие подозрения. Тут я познакомился с Саматом, канал Вестас, кто не знает, мы с ним до сих пор общаемся, то есть разговариваем. И он мне тогда тут написал в WhatsApp, говорит, Толян, это стойки амортизаторов, говорит, ему на канал прислали видео, ребята. Если я найду его видео на его канале, я вам ссылочку также оставлю в описании. В общем, он мне скинул видео в WhatsApp. Говорит, вот посмотри, говорит, что они сделали. То есть ребята ему прислали видео, они тоже искали этот стук в передней подвеске и ничего не нашли. Они решили поменять стойки амортизаторов. В общем, они там то ли Демпфи премиум поставили, то ли что-то еще, не помню. Вот. Они воткнули Демпфи премиум, прокатили, все тихо, идеально. То есть нормально работает подвеска, никакого брямкания нету. И тогда я уже 99,9% был уверен, что это стойки амортизаторов. Не надо там грешить там, на какие-то суппорта. Кто-то мне писал, там суппорта у тебя гремят. Я показывал в своих видео. Суппорта крепко сидят, неоднократно показывал. Все там закреплено, все нормально. Вот. И я уже уверен был, что это стойки амортизаторов. Что с этим делать и как с этим бороться? Вот недавно мне даже написал человек, говорит, я тут уже до рулевой рейки добрался, пытаюсь ее подтянуть. Ребят, не надо там лишнего заморачиваться. Тут два варианта. Либо скрипеть зубами, плеваться в сторону АвтоВАЗа, хаять АвтоВАЗ, на чем стоит, терпеть, так сказать. Либо второй вариант, это заменить амортизаторы, то есть на более какие-то комфортные, те же Демпфи премиум, либо SS2 и так далее. То есть тут стоят саазовские амортизаторы фирмы СААЗ. Главное, в чем прикол, на Гранте тоже стоят СААЗ, но на Гранте проблемы такой нету, там нормально подвеска отрабатывает и по мелким гребенкам, и по большим ямам нормально отрабатывает. Здесь же почему-то, то есть либо производитель, не знаю, что они там курят, какие у них тараканы в голове, решили, в общем, сделать ее более энергоемкой, то есть они здесь газ-мяс воткнули этот, решили ее более энергоемкую сделать. Просто у меня нету мыслей, но вот они вот так вот работают. Просто мелкие вот такие неровности не отрабатывают. Вот это второй вариант. Либо это все поменять на какие-то более комфортные, но там, не знаю, повезет как. То есть, почему я не меняю? Но скоро руки у меня доберутся, то есть меня скоро бомбанет просто-напросто, и я куплю и поменяю все 4 амортизатора.
Почему я не меняю? Тут я езжу по плохим дорогам, я уже показывал. Как-то ехал с Архангельска, говорю, вот, слышите, подвеска гремит. Но она выдерживает. То есть я 84 тысячи километров накатал на этих амортизаторах. Они не текут, они отрабатывают нормально, они энергоемкие и так далее. Куплю я там какие-нибудь Демпфи премиум за 2 штучки, то есть там десятку отдам вместе там с опорниками. Только переднюю, да еще на заднюю надо, то есть там влечу в 20-ку в эту, поменяю. Может, она у меня, эти амортизаторы, через 5-10 тысяч начнут, то есть не будут выдерживать мои грунтовые дороги. А эти амортизаторы и меня выдерживают. И они у меня пока стоят, то есть я пока терплю. Вот, либо менять, либо не менять. То есть это уже на ваше усмотрение. Еще у меня также задний амортизатор левый, он замерзает. Я тоже уже показывал в своем одном видео. Тоже ссылку оставлю в описании. В общем, все будет в описании. Потому что показывать одно и то же, знаете, мне пишут в комментариях, мне опять что ли подвеску шуршать по новой, то есть показывать. Хотя у меня есть уже такие ролики, то есть смысла в этом нету. То есть замерз амортизатор задний левый. Мы сняли его. Я думал, ну, знаете, есть еще там пишут, поставь туда проставки под этот опорник. То есть мы поставили проставку, ничего не изменилось. То есть где-то в штоке что-то замерзло. Ну ладно, мне нужно было ехать к дилерам там по поводу покраски. Кто знает, смотрит мой канал, то есть насчет гарантии по лакокрасочному покрытию. То есть я поехал к дилерам, заодно, думаю, покажу им этот задний амортизатор, то, что он замерз и начинает стучать. Пока я до них ехал 200 километров, я попал в какую-то яму, все, приезжаю к ним, амортизатор работает нормально, никакого стука нету. Ту зиму я откатался, ну вот это прошлой зимой было, я откатался нормально, все, никакого стука, он больше не замерзал, этот амортизатор. Этой зимой он опять начал замерзать. Буквально вчера вот стукнуло 27 на улице градусов. Я днем поехал от дома, и опять он затарабанил. Я проехал по лежачему полицейскому, и он прошел. Вот что с ним не так? То есть я вот не знаю, что я могу еще посоветовать. Либо терпеть это вот блядство АвтоВАЗа. Так я могу сказать, только так я могу выразить. Скрипеть зубами, плеваться. Либо менять амортизаторы, как говорится, купил Ладу Весту, доработай ее сам, ни на кого не надейся. А так, друзья, на этом все. Подписываемся, ставим лайки. Всем хорошего настроения, удачи на дорогах, ни гвоздя, ни жезла. Пока.